Ребят, всем привет, с вами снова я, Коля. И сегодня мы будем играть снова в Chicken Gun. Последние два ролика про Chicken Gun очень залетели в топ, почти, на моем канале. И я решил снова снять про Chicken Gun. И я сам построил пасхалку. Да-да, пасхалочка. Сейчас мы зайдем на эту карту, где есть пасхалка. New upmate. Нет, это не здесь. Это не здесь. Сори, извиняюсь. Да блин. Я думал, что реклама будет, потому что залагала жестко. Да блин. Не могу найти спокойно карту. Вот он здесь. Здесь. А там все и происходит. Сейчас мы туда полетим на ракете. Остановись. И вот сюда вот нам надо пройти. Да, я здесь. Что-то ставил, не знаю сам что. Вот сюда вот. И здесь. Внимание, где-то есть ковер-самолет. Вот. Видите, это пасхалка на ковер-самолет. Я вот такую вот сделал пасхалочку. На него причем можно сесть. И типа, если ты сядешь, то ты получишь в магазине. И вот вслушайтесь в звук. Вы слышали? А теперь летим вверх. Чё? Я так быстро хожу. Да, понимаю, я кажусь читаком. Ты просто летает вот так вот на ковер-самолете. Так. Ну, и смотрите. Здесь можно сгореть! Извиняюсь за кашель. В этот раз я уже заболел. Да блин. Никогда не выбрасывайте чеки. Так, загружается. Loading servers. И я создал левел Сика, но там, где мы будем играть на огне. А не будем. И вот смотрите. Тут почему летать можно. И вот так вот можно всегда открывать. И вот, мы здесь играем уже. И почему я не играю? Я не играю в настоящую. Опа, а здесь шкафчик. Можно я в шкафчик залезу? Все, я в шкафу. Он меня фига съел. Ну, а вот в новом обновлении глаз тут уже я добавил шкафы, чтобы было поинтересней. А то как же без шкафов от монстров прятаться? Вот, тут вместо того шкафа этот шкаф. Можно вот так вот спокойно зайти и спрятаться.
Прикольно я придумал, да? Так. Вот здесь у нас тоже есть шкаф. Мы в него вот так вот можем спрятаться от Сика. Вон, вы видите Сика из-под шкафа? Я-то вижу. Ну все, валим от Сика. Надо твои лапы разворачивать. И саму тебя киякнуть. Нифига киякнул. Чё? И все, мы в лифте. До свидосика, бабосик. И вот что я придумал? Когда мы в лифте. Мы такие идем в лифт. Здесь нас встречает портал. И когда фигура сюда прыгает, а кто у нас фигурой будет? Ты будешь фигурой у нас. И все, я под скатой. Я могу наблюдать за этим всем. Вот. То есть он не может сюда, а я могу. Вот если даже он в портал зайдет, вот. Это вот такой вот баг, что он не может просто сюда залезть. А все должны сюда залезать. Его, кстати, пасхалка, это костер. В Досе это, оказывается, костер просто. Это что за фигня? Так, ну и мы переходим вот сюда. Сегодня... Хватит играть в поддельные игры. Так, вот мы и здесь. Угадайте, откуда у меня этот робот? Об роботе потом. Ну а сейчас в новом обновлении должны добавить какую-нибудь тачку. Вот такая вот тачка. Ну не номер должен быть написан. И здесь, а здесь тоже. Здесь, и здесь. А здесь нет. Здесь нет. О, эта тачка из прошлого, из какого-то обновления. Я уже забыл из какого. Сейчас мы просто взломаем чикинган. Вот так вот. Извиняюсь за перевернутый экран. Скоро все будет нормас. Вот все. Все у меня нормас теперь. У меня все нормасик. Абабасик. Монетки на месте. Мотоцикл на месте. И вот, внимание. Сейчас я зайду на карту. На самую мою первую сохраню. Ну, извините. Все, сюда мы больше не будем заходить. Вот. На карте 1, 2, 3, 4, 5 дверей. И вот этот мотоцикл должен быть, по идее... Да, это он. Один раз не тот. Все, едем. А там сейчас кто-то идет. А я к нему бегу. Это мотоцикл задает ход.
Интересно, мотоцикл на прочность. Остановись-то, бэйби. Все ясно. Ну, а вот здесь такое работает? По идее, в каком-то прошлом обновлении. И да, здесь такое тоже есть. Я просто подкатывался, блин. Ну, пасхалки здесь моей нет. Ну, можно вот так вот. Ну, а теперь играем с игроками. Что бы мне взять? Если что, просто в Chicken Gun играю. О, лазерка, снайперка. Скин. Такой вот применить. Да блин. О, все. Постоянно лагает игра. Сейчас сыграем, наверное, одну карточку. Не. Так, это... Сыграл карточку называется. Какой-то Артем здесь. Надо его киллдетнуть. На. Киллдетнул их. А, не своего чувака я сейчас кикаю. Значит, я в красной команде. Команда. Зачем здесь на машине ездить? Запрещено! На машине здесь ездить. На. Ну, а сейчас поедем на мотоцикле. Машины не спавнятся мои, которые у меня есть. Ну, хотя бы они заспавнитесь. Вот, подкрался и убил. Это как в Among Us подкрался и киллденуть его. Я такой ки. Здесь какой-то еще хаги-ваги недоделанный ходил. Надо всех нафиг киллдетать. Это очень даже легко. Меня Ради убил. Блин, я всех подряд киллдетаю. Неплохой игрок. На. Ты чё на моем ездишь? А? Так, тебе. Блин, какой-то гениал Кока-Кола. Вот учите, он вас издалека убивает. А у меня есть пушка и получше. На. Вот какая пушка. Вот какая пушка. Такие вот пушки. Это сейчас самый беспроигрышный выбор. Вот этот вот. Вот этот выбор самый беспроигрышный. Ставим. Вот так вот.
Ах, кто меня Ты не имеешь права. Изи загасила. На первом месте я. Надо загасить. Или кого-то другого. Не запрещено. Запрещено. Офигеть! Самое главное, мне кажется, что я не мог. Не самое главное, если побольше. Он маленький! Добил его. На. Да блин, меня какой-то обусил там, убил. Сик. У нас есть сик в команде. Валим. Что как валим? А! Гениал Коко загасил! Блин, этого гениал Коко надо точно кикнуть. Его все даже кикают. Гениал Коко, держись. Еще и килден может. Выдал мне накикнули. Он покинул или не покинул? Блин, это гениал Коко точно. Надо кикнуть. Его надо кикнуть. А если Лову кикнуть? Лова. Ахаха, все его хотят кикнуть. Лова, как бы... Извини, не извини, но тебе хана. Недостаточно. Сейчас еще одну каточку догаем. И, наверное, заканчивать будем. Ах ты! Ты вспомнил, ты сам от него убегаешь. Килл бета ему был. По гениала Ко-Ко-Ко, гениала Ко-Ко-Ко. Стоп. У нас остался гениал Ко-Ко-Ко. Ну что же, ребят, думаю, вам понравился этот ролик. Сколько я сегодня монет заработал? 50 монет я сегодня заработал. Если вам понравилось это видео, будем заканчивать Майнкрафт. Если вам понравилось это видео, обязательно ставьте, естественно, если лайки. Да блин, я не то делаю. Обязательно ставьте лайки. Лайки обязательно ставьте мне на канал. И подписывайтесь на канал. Если вам понравился этот ролик, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока!